Мы на следующей игре с Валентиновичем проверяем у каждого шолом сеткой. Ставим шлагбаум. Ставим шлагбаум, да. Ну, платный, бесплатный, пусть будет. Тут, ну, это не коммерческий проект. Кто без шолома, тот назад искать, покупать в магазин шолом Кто Без сетки. Без защиты едала. Ну, что же, ну, ну кому это? Надо вот это кровь, зубы на льду. Ну, кому? Все, обов'язково. До вторка, следующая игра ночной лиги. Шеллом с Единогласно, принято. Хвили... Хвилина 35 уже концовка. Ну уже как-то игра потеряла так. Ну, Саша, ну ты же взрослый парень. А. Саша чудит. Взрослый парень. Игра вот не теряет уже и... в сенс остаётся, теряет интерес. Правда. Хвилина, 1 минус до кінця гри. 6-3, Сніжний Барс попереду. Сніжний Барс попереду. Андрей 48 секунд. Так, и кто победители конкурса, останьтесь еще в чате после игры. 37 секунд. 30 секунд. И до выхода Кирилла 12 секунд. Валентинович. Валентина, сейчас откройте. 14 секунд. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот только Кирилл вышел, смотрите, а опять семь секунд, 6. Пусть уже доиграют уже. И за две секунды шайба влетает. И Кирилл там с иноземцем. Ничего себе, шайба влетает, фиксирует орбиту. Сейчас посмотрим. И следующий а, будет ролик.